Всем привет! Вещаю сегодня с работы. Тихий час. У меня обед, поэтому тихо разговариваю. Вот. Хотела что рассказать. В общем, вчера же хотела, так как пораньше лечь, так как хотела спать. В общем, легла, да, я пораньше, где-то 10:30, но так получилось. Но все равно раньше, чем обычно. И проснулась из-за того, что Дашка орала. Сильно орала. Я перепугалась до смерти. Муж подскочил, что случилось. Время 11:30. Она паука увидела. Лез по стене, там, где она спит, на 2-м этаже. Не знаю, может, откуда-то там вылез. И по стене полз. Она орала, как бешеная. В общем, 11:30 времени муж пошел убирать этого паука. Я сама их боюсь до смерти. Вот. Поэтому паука убрал. Только мы легли, уже все вроде успокоились. Время уже около 12. Так, может, без 10, без 15. Ворочалась, вроде уснула. Опять ночью просыпаюсь. Опять шум. Да что ж такое-то? Какой-то шум, шуршит. Не пойму, что это, что такое. Олега толкаю, говорю, гляди, что шуршит, не пойму. Он встает, свет включает на кухне, а там кот залез в пакет, а потом через ручку вылазил, и пакет застрял у него на ногах. И вот он, пытаясь снять, начал носиться по квартире в этом пакете. И, в общем, шуршал. Так что ночка у нас еще такая веселая была. Опять это где-то было ближе к часу уже, пока мы легли, час ночи, пока уснула. Так что, девочки, опять я сегодня не выспавшись. Даже смотрю, вон, мешки уже двойные под глазами, ребят. Не одинарные даже. Поэтому записываю сегодня на работе. Снимать ничего не буду. Вроде кушать у нас готово вечером. Приду, отдохну. Нам же завтра опять на субботник идти. Поэтому с утра тоже не выспишься. 9:30 уже субботник. Так что работа нас не отпускает, ребят. Завтра пойду опять на субботник. И сегодня хочу опять пораньше лечь. Но когда я собираюсь лечь пораньше, обязательно что-нибудь случится. Какое-нибудь стихийное бедствие. Кстати, на улице такой ветер сейчас поднялся. Не знаю, слышно вам или нет. Я открыла окно. И, наверное, в коридоре кто-то открыл. И прямо гуляет ветер. В общем, ладно, ребят, будем завязывать. Пока у меня обед, сейчас пойду попью быстренько чайка. Я опять на 2 группы, вот 2 дня, поэтому я еще и устаю и не высыпаюсь, мне вдвойне сложно. Сейчас попью чайка, и буду отдыхать. Ладно, ребят, всем пока-пока, спасибо, что вы со мной. Такой ветер поднялся. Вообще очень гудит. Но тут не слышно. Я окна закрыла, а то прям очень сильно начало гудеть. Кстати, даже был гром. Видимо, сейчас дождик опять начнется, небо серое. Даже тут окно вот закрыто, оно дует все равно. Ужас какой-то. Ребят, посмотрите на меня. Погодка у нас дождь. Под дождем сейчас шла. Мужу звонила, чтобы забрал с работы. Но он так и не приехал. Вернее, он трубку не взял. Что-то никто не берет. Ни Настя, ни Дашка. Уже всем обзвонилась. Никто трубку не берет. Теперь приходится мне под дождем. На остановке-то сейчас нормально, дождя нету, но
Мне еще километр от остановки идти под дождем. Вообще караул, девочки.